ребятки, мы сегодня с Роджером выехали на коп. Здорово, ребята. Так он спец по пляжам, но я вытащил его на пашню. Нечего на пляжу сейчас делать, народ не купается, так что по пашенке походим. Опять коп спонтанно получился. Дома есть, людей нет. Может, мы в Припяти где-нибудь. Ладно, походим по пашне. Если что будет, покажем. Ну а вы не переключайтесь, оставайтесь с нами. Дорогие зрители канала, не прошло и 10 минут. Земля вообще копается офигенно на этой пашенке. Вот он, первая находочка. И сразу серебряшечка. Лом крестика. Давайте посмотрим. Какая прикольная. Ой, ветер, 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 ветер. 84-я проба. Вот такая вот находочка сразу. Надо искать вторую часть этого креста, что делать. Ну а вы не переключайтесь. Что, вот же находочка. Что, ребят, цари поперли. Давай, вытаскивай. Давайте посмотрим, что это. Свет, а не царь, походу дела. Совет, может быть. Трояк. Не видно, сейчас потрем. Так, вон водичка. Как будто не пляжник. Отвык за зиму. А да, трояк, 24-й год, походу. Ну что, неплохо? С почином, сезон открыт? Да, такой у меня еще нет. Нету? О! Ништяк. Ладно, пойдем мой сигнал пока. Копаем дальше, ребят. Как я и говорил, у Роджера находочка. И у меня тут тоже что-то звенит. Ну, попробуем в реальном времени найти, что это. Где что звенит и с чем его едят. Что-то вот в этом комочке. Ладно, сейчас вскрою, посмотрим, что там такое, покажу, шмурдяк или не шмурдяк. Не переключайтесь. Сигнал был звонкий, четкий, но это у нас железяка. Просто кусок ржавой железки. Звенел хорошо. Что ж, ладно. Это часто на копе бывает. Уважаемые подписчики, вон Роджер роет. Переехали мы на другую пашню. Та что-то нам не понравилось. Поймал я сигнал. Думал, что-то интересное. Ну, в принципе, да. Интересная шмарляга выскочила. Вот такая вот свинцовая штучка. У меня такое предположение, не может ли это быть какой-нибудь гиркой мерной. Уж больно похоже. Вот такая вот находочка. Монет у меня пока нет, но я не расстраиваюсь. Впереди еще много-много-много-много-много времени. Ну а вы оставайтесь с нами. Я не накопаю, так Роджер накопает. Да, вот пуговка плохо видно. Вон одну мою вот. Что-то проглядывается. А сейчас попробуем сфокусироваться. Да, орлик, орел. Ну что ж, находочка. Ушко не видно пока, замерзшее. Ну а что ты хочешь, ты же в феврале копаешь. Ладно, ищем дальше, Роджер, вещай. Ну вот, ребята, опять монетка. Маленькая, сейчас посмотрим. Давай, вытаскивай. Трем с копейкой, что ли. Походу копеечка. Советики, наверное. А нет. Одна, вторая. Имперка. Где же она? Вот. Одна, вторая копейки. Убиенная. 1880-го. Вторая или одна четвертая. Сзади. А сзади, скорее всего, Александр Третий. Да, Алексашка. Алексашка. Алексашка какой-то. Ну чё,
не судьба. Сегодня с нами Гаррет Эдголд, поэтому сафарик не нагибает. Ну, ладно. Ну что, мы с монет переключились на металлолом. На старину. На старинный металлолом. Не зря. Роджер. Ребята, подскажите, что это такое за топор? А слушай, мне Серега где-то скидывал определитель топоров. Такая штука интересная. Берем. Отреставрируешь и на зиму. Как раз вот этим концом будешь землю копать. Обычно находишь обычные деревянные. Ну да. А это интересный такой, поставить эту Ручку. ручку и на стенку повесить. А можно и без ручки, просто В на баню. стенку, как ты обычно вешаешь. Ну, бля, вон ямище какая. Штыка 2. Земля как, песочек? Да, земля чувствовата, конечно, но копаем, путешествуем, Уважаемые отдыхаем, ребята. подписчики, у нас пошел снег, а мы продолжаем рыть. Одни гильзы, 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 гильзы. Я уже жалею о том, что живу в области, что тут столько гильз. Но хотя нет, не жалею. Тогда бы не было искателей 47-й регион. А у меня находка. Вот такая вот Ну что там? маленькая пломбочка. Как я ее устал гонять пинпоинтером. Все в грязюке. Достал, начал чистить, упала, потом еще минут 10 искал, но нашел. Вот такая вот пломбочка. По ходу дела я сегодня без монет, но еще не вечер. Дорогие друзья, погода ухудшается, мы уже выдвигаемся к машине. Так что вот так вот как-то. Да. А у меня находка. И та-да-да-дам. Первая жигулевская пробка в сезоне 2016 года. Ну что, будем опять собирать эти пробочки нашему подписчику. Как-то так. Ладно, может еще пока идем к машине что-то выстрелит. Ну а вы не переключайтесь, мы продолжаем. Ну что, дорогие друзья, подошло наше сегодняшнее приключение к концу. Замело нас снегом. Собаки нас облаяли. Да, так что могут еще погавкать. Ну что, я сегодня без монет, зато со шмурдяком, но с серебрюхой. Полграмма да есть. Вот, ну, Роджер тоже накопал. 2 монетки, да? 2 монетки. 2 монетки, 2 пуговки. Ну, сейчас покажем его находки. Всем спасибо за внимание. Вот такой вот спонтанный коп получился. Ну, ладно. Находки есть, и это радует. Ну, вы не унывайте, оставайтесь с нами. Сейчас я покажу, что мы накопали. Ну, это моя хабарница. Пробка от Жигулевского. Пломбочка маленькая. Сами можете видеть, какого размера. Непонятная свинцовая штука. И кусочек серебряного крестика. Но это полная хабарница Роджера. 2 монетки. Совет 24, 3 копейки. И деньга 1/2 1880. 2 пуговки, 1 с орлом и без. Гильзы. Но самое интересное, конечно, это топорик. Вот он порадовал. Правда, сколько ты его копал? Глубоко лежал, да. Но Роджер обещает. Пишите в комментариях, что за топор, если кто знает. А он его отреставрирует и, думаю, в группу выкинет фотку, что получилось. Ладно. Всем спасибо за внимание. До новых встреч.